Привет, дорогие друзья! Мы продолжаем тему «Семья». Bonjour, chers amis. Continuons le thème de famille. Les proches, близкие, родственники. Les proches, близкие или родственники. Mais vous êtes de la famille la plus proche. Но вы же являетесь самым близким родственником. Mais vous êtes de la famille la plus proche. Но вы же являетесь самым близким родственником. La parenté – родство. La parenté – родство. Il sentait la vraie parenté avec cette personne. Он чувствовал настоящее родство с этим человеком. Il sentait la vraie parenté avec cette personne. Он чувствовал настоящее родство с этим человеком. Un oncle – дядя. Un oncle – очень важно произносить звук «к» и «л» вместе. Un oncle – дядя. Tu penses que tu peux déjouer mon oncle? Ты думаешь, что можешь перехитрить моего дядю? Tu penses que tu peux déjouer mon oncle? Ты думаешь, что можешь перехитрить моего дядю? Déjouer – перехитрить. Une tante – тетя. Une tante. Тетя. Ma tante pouvait vraiment lire dans les pensées. Моя тетя могла действительно читать мысли. Ma tante pouvait vraiment lire dans les pensées. Моя тетя могла действительно читать мысли. Un neveu – племянник. Un neveu. Племянник. Mon neveu ne sait rien sur l'art. Мой племянник ничего не понимает в искусстве. Mon neveu ne sait rien sur l'art. Мой племянник ничего не понимает в искусстве. Une nièce – племянница. Une nièce. Племянница. Nous sommes là à propos de votre nièce Jane. Мы по поводу вашей племянницы Джейн. Nous sommes là à propos de votre nièce Jane. Мы по поводу вашей племянницы Джейн. Un cousin – кузен, двоюродный брат. Un cousin. Кузен или двоюродный брат.
Je suis plus intelligent que le cousin Larry. Я умнее кузена Ларри. Je suis plus intelligent que le cousin Larry. Я умнее кузена Ларри. Un cousin germain. Двоюродный брат. Un cousin germain. Двоюродный брат. C'est le cousin germain de mon père. Он двоюродный брат моего отца. C'est le cousin germain de mon père. Он двоюродный брат моего отца. Un cousin éloigné. Троюродный брат, четвероюродный и так далее. Un cousin éloigné. Троюродный брат. C'est un cousin éloigné? Он троюродный брат? C'est un cousin éloigné? Он троюродный брат? Un cousin par alliance. Родственник по браку. Un cousin par alliance. Родственник по браку. J'ai dit que tu étais un cousin par alliance. Я сказала, что ты родственник по браку. J'ai dit que tu étais un cousin par alliance. Я сказала, что ты родственник по браку. Un fils. Сын. Un fils. Сын. Mon fils veut être un golfeur professionnel. Мой сын хочет стать профессиональным гольфистом. Mon fils veut être un golfeur professionnel. Мой сын хочет стать профессиональным гольфистом. Un petit-fils. Внук. Un petit-fils. Внук. Mon petit-fils sera baptisé demain matin. Завтра состоится крещение моего внука. Un beau-fils. Пасынок. Un beau-fils. Пасынок. Это слово также еще может переводиться как зять, в зависимости от контекста. Vous pensez, votre beau-fils l'appréciera? Вы думаете, ваш пасынок это оценит? Vous pensez que votre beau-fils l'appréciera? Вы думаете, ваш пасынок это оценит? Les frères et sœurs. Братья и сестры. Les frères et sœurs. Братья и сестры. J'ai 7 frères et sœurs. У меня 7 братьев и сестер. J'ai 7 frères et sœurs.
У меня 7 братьев и сестер. Des jumeaux. Близнецы. Des jumeaux. Близнецы. Chacun a pensé qu'ils étaient des jumeaux. Все думали, что они близнецы. Chacun a pensé qu'ils étaient des jumeaux. Все думали, что они близнецы. De vrais jumeaux. Однояйцевые близнецы. De vrais jumeaux. Однояйцевые близнецы. Des vrais jumeaux ont le même DNA. У однояйцевых близнецов идентичная ДНК. De vrais jumeaux ont le même DNA. У однояйцевых близнецов идентичная ДНК. Des triplés. Тройня. Des triplés. Тройня. Chaque fille a eu des triplés. Каждая из девушек родила тройню. Chaque fille a eu des triplés. Каждая из девушек родила тройню. Un frère. Брат. Un frère. Брат. Ton frère est devenu un bel homme. Твой брат стал красивым мужчиной. Ton frère est devenu un bel homme. Твой брат стал красивым мужчиной. Un frère jumeau. Брат-близнец. Un frère jumeau. Брат-близнец. Il m'a pris pour mon frère jumeau. Он принял меня за моего брата-близнеца. Il m'a pris pour mon frère jumeau. Он принял меня за моего брата-близнеца. Un demi-frère. Сводный брат. Un demi-frère. Сводный брат. Ton demi-frère le sait mieux que personne. Твой сводный брат знает это лучше, чем кто бы то ни было. Ton demi-frère le sait mieux que personne. Твой сводный брат знает это лучше, чем кто бы то ни было. Un frère cadet. Младший брат. Un frère cadet. Младший брат. Mon frère cadet est plus grand que moi. Мой младший брат выше меня. Mon frère cadet est plus grand que moi. Мой младший брат выше меня. Une sœur. Сестра. Une sœur.
Сестра. Elle paraît petite à côté de sa sœur. Она кажется невысокой рядом со своей сестрой. Elle paraît petite à côté de sa sœur. Она кажется невысокой рядом со своей сестрой. Une sœur jumelle. Сестра-близнец. Une sœur jumelle. Сестра-близнец. Vénus a longtemps été considérée comme la sœur jumelle de la Terre. Венеру долгое время считали сестрой-близнецом Земли. Vénus a longtemps été considérée comme la sœur jumelle de la Terre. Венеру долгое время считали сестрой-близнецом Земли. Une demi-sœur, сводная сестра. Une demi-sœur, сводная сестра. Vu que c'est la demi-sœur de ta femme, учитывая, что она сводная сестра твоей жены. Vu que c'est la demi-sœur de ta femme. Учитывая, что она сводная сестра твоей жены. Une sœur aînée, старшая сестра. Une sœur aînée, старшая сестра. Mais ma sœur aînée sait parfaitement nager. Но моя старшая сестра умеет великолепно плавать. Mais ma sœur aînée sait parfaitement nager. Но моя старшая сестра умеет великолепно плавать. Un membre de la famille. Родственник. Un membre de la famille. Родственник. Il est de la famille du côté de mon père. Он мой родственник по папиной линии. Il est de la famille du côté de mon père. Он мой родственник по папиной линии. Être proche. Быть близкими людьми. Être proche. Быть близкими людьми. Ils sont très proches. Они очень близки. Ils sont très proches. Они очень близки. Avoir un lien de parenté. Быть с родственниками. Avoir un lien de parenté. Быть с родственниками. Или иметь какую-то родственную связь. On est sûrement de la même famille. Мы должно быть родственники. On est sûrement de la même famille. Мы должно быть родственники. Être sans lien de parenté. Не иметь родственных связей.
Être sans lien de parenté. Не иметь родственных связей. Leur ressemblance n'est pas liée à la parenté. Их сходство не связано с родственными узами. Leur ressemblance n'est pas liée à la parenté. Их сходство не связано с родственными узами. Un enfant adoptif. Приемный ребенок. Un enfant adoptif. Приемный ребенок. Или comme tous les enfants adoptés, он, как и все приемные дети. Или comme tous les enfants adoptés. Здесь можно употреблять либо адоптив, либо адопте причастие. Он, как и все приемные дети. Un descendant. Потомок, наследник. Un descendant. Потомок, наследник. Женский род будет звучать une descendante. Elle est la dernière descendante d'une race qui s'éteint. Она последний потомок умирающего племени. Elle est la dernière descendante d'une race qui s'éteint. Она последний потомок вымирающего племени. La postérité. Потомство. La postérité. Потомство, либо продолжение рода. Sa postérité s'est perpétuée par sa petite fille. Продолжение его рода было обеспечено благодаря внучке. Sa postérité s'est perpétuée par sa petite fille. Продолжение его рода было обеспечено благодаря внучке. Un héritier. Наследник. Женский род – une héritière. Un héritier. Наследник. Sauf que maintenant, il n'y a pas d'héritier. Только наследника сейчас нет. Sauf que maintenant, il n'y a pas d'héritier. Только наследника сейчас нет. Un enfant. Ребенок. Un enfant. Ребенок. L'enfant est votre enfant pour l'éternité. Ребенок будет вашим ребенком навечно. L'enfant est votre enfant pour l'éternité. Ребенок будет вашим ребенком навечно. Un enfant unique. Единственный ребенок. Un enfant unique. Единственный ребенок. Étant enfant unique, elle était la seule héritière. Будучи единственным ребенком, она являлась единственной наследницей. Étant enfant unique, elle était la seule héritière. Будучи единственным ребенком, она являлась единственной наследницей.
Un orphelin, сирота. Un orphelin. Сирота. Pour un orphelin, c'est quand même assez rare. Это не свойственно для сироты. Pour un orphelin, c'est quand même assez rare. Это не свойственно для сироты. Une fille, дочь. Une fille. Также может переводиться как просто девушка. Дочь. Ma fille de 7 ans fréquente cette école. Моя 7-летняя дочь ходит в эту школу. Ma fille de 7 ans fréquente cette école. Моя 7-летняя дочь ходит в эту школу. Une petite fille, внучка. Une petite fille. Внучка. Il a mentionné une petite fille nommée Mélissa. Он упомянул внучку по имени Мелисса. Il a mentionné une petite fille nommée Mélissa. Он упомянул внучку по имени Мелисса. Une belle fille. Падчерица, либо второе значение невестка. Une belle fille. Падчерица, либо невестка. Ma belle-fille Laurine fête ses fiançailles avec Richard. Моя падчерица Ларин празднует свою помолвку с Ричардом. Ma belle-fille Laurine fête ses fiançailles